получаться тепло. Ну что, сейчас мы будем проваривать полностью. Вот что получилось. Отшлифовал немножко. Ну что, из этого листа будем... Ну, все вот отрезал. Получилось. Вот, отверстие просверлено. Продолжаем дальше. Ну вот, здесь проварили. Осталось сделать заглушку. Продолжение следует. Также отрезал на дверцы 4 уголка. Сейчас будем варить. Вот так получилось. Ну вот, отрезали еще ленточки на дверцу. Так что будем дальше. Продолжение следует. Ну вот и закончил к вечеру дверцу камина. Зашпатлевал. Шлифанул немножко. Вот так вот открыто. Так, наполовину. Ну не наполовину. И вот так вот закрытой. Также приварил петельки с двух сторон по 2 штучки. Ну и останется задвижку поставить вот сюда, в это место. Она придет послезавтра. Все, камин можно монтировать будет на место. Камин, точнее дверцу камина. А, ну да, еще покрасить. Покрашу ее. И уже увидите на месте. А, ну и стекло, когда придет. А стекло придет через недельки, через 2 только. Так вот, в камине горят дрова. Это вот дверцу, которую сварил. Вот они. Это стекло. Горячее. Пришло спустя неделю. Так что вот так вот.